ребят, уже и звуком. Говорим слова. Молодец, молодец, ты правильно перестраиваешься. Ну, ты думаешь, я не видел женщину, если бы она голая была. Это бывает, бывает. А еще есть слова КПСС. Вы со всеми этими людьми знакомы? Не обратил внимания, что ты с Россией. Я понимаю. Подъем, а я, мы уже выходим из состава России, все. Да, да, я слышно было. Вот, с ним пообщайся, да, он знает. Ну, да. он из состава России выходит уже. Ты же воюешь? Ну, конечно. Русский добровольческий корпус, знаешь, такой. Не, мы просто по подъему уже Ну, как получается, удачно. Как, получается, удачно. Ну, как, как, слышишь, как видишь. Ну, знаешь, сказать «Слава России» – это, это так себе подъемка, честно. Надо с чем-то аргументировать. Вот раньше говорили Слава КПСС. Ты знаком был с этим Славой? Слава труду еще был такой. Да, наверное, молдаванин, я так подозреваю. Ну, правильно же, пацаны? Знали такого? Слава труду. Уже сдурели, мальчики. Вы, говорю, сдурели, мальчики? Вам по сколько лет? Вам по сколько лет? Ну, тридцатник. Почему я, старый дед, должен вместо вас нести службу ратную? Я тебя зову. Приедешь, даже дорогу оплачу. Обязательно и дорогу оплачу, и контракт оплачу. В нашей как это не нуждается? Ты думаешь, что у нас очереди стоят? Ты думаешь, почему в Саратовской области сейчас платят 4 миллиона за подписание контракта? Серьезно? А почему тогда 4 миллиона в Саратовской области платят? Почему у меня в Белгороде 300 платят? Это, наверное, от избытка добровольцев. У нас очередь не стоит. Чего вы ждете? Приходите в военкомат. во в каком городе? А, то есть вам не надо то есть вам кто-то сказал что у нас достаточно добровольцев и пускай деды старые, да, старые за вас воюют а кто дедов заставлял идти воевать? что значит кто заставлял родина сказала в конституции написано защита родины есть святая обязанность каждого гражданина российской федерации бля. что значит повестки присылают вы же не идете вы же прячете от повесток по месту проживания не находитесь Говори адрес, я сейчас тебе вышлю. Завтра у тебя в госуслугах повестка будет. Значит, зовут меня подполковник Бондаренко Степан Андреевич. Зовут меня подполковник Бондаренко Степан Андреевич. Подполковник Бондаренко Степан Андреевич. Я юрист Белгородского, Белгородского городского военкомата. Начальник юридического отдела. Нет, я подполковник. Я подполковник. Так слушай внимательно. Ты называешь свои данные, я заполняю документы, и завтра у тебя в госуслугах появляется повестка. Только тогда уже никаких начальных ты не получишь на руки. Будешь мобилизован. Ах, нету данных. А как же тебя военкомат найдет? Как же тебя военкомат-то найдет? Ты же не прячешься. Ты же не прячешься. А как же тебя военкомат найдет, если у тебя данных нет? Вот такие все добровольцы, блядь. Да, так, не всю не Россиюшку просрем. Что не значит не гони? Подумай сам своим мозгом, Куцин. Почему не в Белгороде платят 3 100 миллиона 100 тысяч рублей? 100 Это, наверное, потому что очередь стоит. Стороны, прав, да. Почему в Саратове 4 миллиона платят за контракт? Заткнись, слышу, почему в Саратове платят 4 миллиона за контракт? 000 000. Это потому что очередь стоит. Почему в России не платят? А Саратов а не, а а не Россия! Да не слушайте его, он это как. Дегенерат, я понял. Ты, по-моему, что-то перепутал где-то. Это ты у меня в кабинете расскажешь, кто я перепутал. Это а область какая? Белгородская, я же сказал. Ну, а мы со Владимирской. Да это не страшно. Я имею право, парень, вручать повестки в любом регионе Российской Федерации.

Когда человек говорит... Да он чепуху говорит какую-то Он же пытается просто вы оправдаться, оправдаться Почему Ну кофе, это когда я вижу ну, Мне только на вас, а вам на страну Вот в этом ну, разница между нами лицкие, да? У а нас, лицкие, у да? нас да? еще раз говорю, разница да, большая а Мне на видите, вас, но, а видишь, вам на сказать, страну Вот поучишь меня Когда у меня в кабинете будешь Так говори, говори, я тебя слушаю внимательно Это не аргумент Почему вы перебиваете? Вы Потому, Потому что я хочу, чтобы вы дослушались. Вы, так вы сказали речь свою, мы, мы вас поняли. Да не вижу я, что Кстати, вы поняли. Свою речь сказали, Говорите. Вы но... Я вас не понимаю, тоже. Ииии, иди сюда, пожалею. Ну ты чего? Ну, тихо, ты... тихо. Он... Дрон прилетел. Он бежал, бежал, он хочет, чтобы мы шли. Это не он хочет. А это он Родина хочет. хочет. Мне-то, в общем-то, как-то, знаете ли, ребятки. Да, пускай, что она хочет, то хочет. А. а только что слава России была. Ну только что слава России кричал. Угу. А защищать Россию кто будет? Тогда призовут, тогда и пойду. Так я тебя зову, ты не даешь данные. Почему я должен сам побежать? Нет, слово доброволец знакомо. Так они закончились. Вообще ничего не слышу. говорят, Ладно, дегенераты. Да я не слышу, потому что со всех сторон орут. Ясно, пацаны. Слава России, все орут, а родину защищать никто не хочет. Шансы бегают к родине. Пока.